Приус стучит. Кто-то может скажет, что форсунки или свечи. Вот делаю эксперимент. Соединяю одну катушку. Стучит. Вторую катушку. Даже меньше стучит. Третью катушку. Стучит. Четвертую катушку. Все равно стучит. С полностью отключенными катушками стучит. То есть, я так понимаю, не работают ни форсунки, ни свечи. И все равно стучит. Что может стучать? Вот сильно прям стучит.